Ну что, электроэнергия все равно дорожает. С 1 вересня взростуть тарифы на розподіл электроэнергии. Комиссия з регулювання электроэнергии та коммунальных послуг готовится до підняття тарифов. Причина борги перед Киевом энерго и которые готовятся к опалювальному сезону. Все крайне просто. А вы говорили, что не будет, не будет. Есть. Вот. Значит, первая категория подорожает на 14%. А вторая категория потребления на 23. И это еще не все, потому что э, к октябрю готовится еще повышение цен, но уже для прифронтовых областей в связи с э, покупкой э, оборудования, которое будет заменять электростанции э, и другую технику, которая может работать в прифронтовых областях и районах при обстрелах. Ну вот как-то так. А вы говорили, что не будет, не будет. А вот есть. Так что цены растут только вверх.